Всем привет! Обломилась стойка стабилизатора на Ладе Гранте. Сейчас буду менять. Обломилась с правой стороны. До этого я менял с левой стороны. Она у меня проходила где-то порядка 8000. Да я поменял. И через неделю обломилась с правой стороны. Вот. Ну, родные стойки терпели нормально. Я родные менял то, что у меня были разбитые резинки, а сами железки, корпус, вот получается новая стойка. Сам корпус терпел, а резинки вот эти вот разбивало. Я их поменял. На ютубе смотрел видео, то что желательно заводские стойки не выкидывать. Они сами по себе тут, металл, видимо, хороший, проварено хорошо. Вот, стоит менять только вот эти вот сами резинки. Ну, говорят то, что они продаются в продажу сами отдельные резиночки. Вот, ну что теперь выкинуть? Выкинул. Решил поменять стойки. То есть, ну, не заводские стойки проходили 8000. На заводских я проездил где-то порядка 35. Вот. Ну, я сделал ошибку, надо, наверное, было менять в паре, потому что износ идет равномерный. Но сейчас у меня разница небольшая между заменой. С левой стороны я менял неделю назад. Вот, сейчас поменяю с правой обломила. Обломила, получается, не между яйцами, так называется. Этой стойки еще просто народе называются яйца. Вот, обычно обламывают вот здесь, по самой стойке. А у меня обломило, короче, по металлу. Металл лопнул. И стойка пришла в негодность. Вот сейчас будем менять. Покажу все, как это все снимается. Ну, вот так вот выглядит сломанная стойка с правой стороны. Вот, то есть металл лопнул. Вот в этом вот месте возле стоечки. И машина, когда проезжает неровности, ну там небольшие кочки, или лежачий полицейский, то издается стук подвески с правой стороны. Металлический стук, такой глухой. Для того, чтобы ее снять, ну вообще как я буду менять. Сейчас зима. Летом можно было бы смазать, конечно. Но сейчас, в принципе, тоже сыро, но заморачиваться я не хочу. Можно было бы просто стянуть вот эту часть стойки стабилизатора, самого стабилизатора. Ну тут, в принципе, это заморочки, неудобно. Поэтому я сниму стабилизатор полностью. Потом крепится. А втулки стабилизатора крепятся на двух болтах. С правой стороны, с левой стороны. Также вот моя стоечка, которую я поменял неделю назад, она терпит. Ну, сейчас это все открутим дело. Откручиваем вот этот болт. Выбиваем. Откручиваем вот эти болтики. И вот этот болтик открутим. Вот. И снимаем стабилизатор. Чтобы открутить вот эту стойку, нужно использовать два ключа на 17. Чтобы открутить крепление стабилизатора, втулки стабилизатора, тут у нас идут болты на 13. Ну вот, снял стабилизатор полностью. Вот так вот получается, лопнула стойка, разогнулась. Проехала она 8000 километров. Попробовал я просто стянуть, покрутить туда-сюда, она не крутится, закипела. Вот. Поэтому решение какое: пилим болгаркой вот так и вот так. И вытаскиваем. Та стойка добрая. Втулки стабилизатора я менял 8000 назад, они целые. Менять их не буду. Ну вот, пропилил болгарочкой. Прошелся с обоих сторон. Сейчас будем снимать. Вот резинка прилипла. Прилипла так быстрее, я думаю.
Ну и все, ставим новую. Наверное, нужно смазать сначала водичкой. Сейчас я одену без камеры, потом сниму дальше. Все одел, смачивать ничего не пришлось. Просто одной рукой снимать неудобно. Одной рукой держишь стабилизатор, другой натягиваешь. Ничего сложного. Сейчас собираем в обратной последовательности. Прикручиваем стойки и прикручиваем втулки стабилизатора. Ну, вообще вот. Стойку я заменил. Вот она. Новенькая. Стабилизатор прикрутил. Все чин-чинарем. Единственный момент, когда будете прикручивать втулки стабилизатора, эти вот болты, сильно не тяните, потому что болты приварены к кузову. Если вы их сорвете, то придется что-то мудить. Либо наваривать, приваривать их как-то, либо как-то там еще что-то придумывать. Поэтому сильно не тяните вот эти болты. Чуть-чуть подтянулись они как бы до конца, но лучше не перетягивать. Не слишком большое усилие нужно применять. Ну, вот эти болты можно тянуть хоть до усрачки. Им, в принципе, по барабану. Гровер стоит. 2 болта на 17 и вперед. Конечно, у меня яма не глубокая. Наверное, полметра. Вот. Неудобно в одного ставить этот стабилизатор. Надо одной рукой держать, а другой попадать в болты. Попадать болты в отверстие. Поэтому не так все просто в одного это все ставить. Тем более, если нет ямы, то менять, конечно, проблематично. У меня хотя бы хоть какая-то яма есть минимальная. Но вообще-то она у меня есть, большая яма она у меня вон туда вглубь ходит. Но сейчас у нас стоит машина на ремонте. Тут как бы к яме доступа нету. Вот. А так приходится вот на такой яме ковыряться. Вот. Ну все, вроде поменял. Сначала изначально хотел поменять на усиленные, вот эти вот продаются, и усиленные стойки стабилизатора, но у нас в магазине их наличия не было. Хотел обе сразу поменять. Ну ладно, если сломаются, так уж поставлю усиленные, либо в каком-нибудь другом магазине буду покупать. Говорят, они дольше ходят, эти усиленные стойки. Вот. Ну, а пока поставил заводские, как есть. Ну все, всем удачи, всем пока, до новых встреч.